Знаю я одну женщину, ей 50 лет, она тоже вышла на клаймакс. Гробы там откуда взялись? Просто выкинутые гробы. Уже успели клеймо повесить, да? Да, давно. Знаете, сколько ходит ребят разодетых? Всякие анимешные штуки. Ну, пиздец. Друзья, всем привет, с вами Аркадия подкаст. Я Никита из группы Funks, это Стефан Пай, Amphibians Records, и в гостях у нас сегодня Икона. Как жизнь? Бля, все пока нормально. Более-менее. Короче, надо прогнать одну стандартную хуйню. Не, надо сперва, типа, почему икона? Да. Одним в комментах давным-давно нашел в МДК или где-то в комментариях просто, блядь, листал. Еще когда мелкий был. Еще на то время Вичхаус, все дела. И типа с красивыми такими завитушками буквы. И там чувак как-то это написал под каким-то постом. Я такой, бля, круто звучит. Но на то время сначала я не придавал, что это икона. Потом такой, бля, если так вот ее выглядит, да, точно, будет как икона. И типа, и так и сделал его. Еще с вичхаушными завитушками и всем остальным так паблик назвал. А потом, оказывается, в Dead Dynasty есть, блядь, икона. Ну. И вас путают? Нет, уже нет. Перерос. Так в смысле, с таким же написанием? Да. Охуеть. Блин. Это вообще совпадение на миллион, мне кажется. Я просто не знаю, кто там именно. Может быть, это диджей, может быть, или кто-то там. Но просто я видел тоже на каких-то кадрах у него, типа, там, на ноутбуке лого или что-то в этом роде. Тоже так же было же написано. И мне чуваки, типа, скидывали и говорили, вот так-то, так-то. Но у меня на то время было с всякими вичушными штуками. Я говорил, да, все, у меня по-другому. Так вот. А он, кстати, заливался на площадку? Мне просто интересно, ну... Не-не-не, это было как, видимо, у них сообщество какое-то их или что-то такое, типа, не музыкант. Я понял. Ну, тогда хорошо, потому что есть сейчас проблемы с одинаковыми неймами на площадках. Давай. Начинай. Хочу просто же. Начинай. Я про тесс-конфу вообще ни хера не нашел. Что за фигня? Ну, типа, как так? Ты можешь рассказать вообще, ну, вот это стандартное, как бы, откуда ты родом, как ты вообще, ну, там, сколько тебе лет, если у тебя девушка? Сколько зарабатываешь? Сколько ты зарабатываешь? Мне 30 лет сейчас. Я уже дед. Да нихуя, чувак, ты в самом расцвете сил, бро. Нихуя у нас в России 30 лет, это пиздец. Все уже. Я родом из Ленобласти, из города Луги. О, я знаю. А живу в Санкт-Петербурге уже, наверное, ну, всю вменяемую молодость, наверное. Дофига. А ты как, ну, с универа переехал? Да, я когда учиться приехал сюда, я переехал сразу сюда. Сначала в общаге жил, потом там... А учился на одной где? хате, на другой. О, я учился... Сейчас это вообще какой-то лицей, там, чего-то такого, я уже даже не помню, блядь, как он. Он, блин, в то время еще назывался ПУ. ПУ? Да, профессиональное училище. Это где-то на Гражданке. А, так техникум, типа. А вышки не было? Хорош. Но ты уже просто к тому моменту, как вышку надо было получать, ты уже как бы этот... Мне мать предлагала, типа, иди, учись. А я что-то такой думал, да нафиг надо. Типа, можно... Я просто начинал, ну, уже что-то получаться в музыке, и я думал такой, ну, значит, на это можно вывести. Да и не прогадал. Ну, получается, что так, да. Заебись. Все, Не, ну, уважение только... И в какой момент ты вообще понял, через сколько лет занятий музыки она начала что-то приносить, и ты понял, что все, ставочка сыграла? В 18-м году. То есть это примерно с 13-го года и до 18-го. В 18-м году я понял, что... Ну, только все платформы развились, только начали как-то заливать. И то я заливался с америкосского лейбла. Это с Anime Vibe канала. Есть такой канал Anime Vibe, сейчас его забросили. У него на тот момент было 1 миллион с чем-то. Там такие ролики с музыкой, с аниме и все дела. И Аден написал в SoundCloud мне. И я ему, типа, говорю, ну, давай зальем. Типа, вот Ангуш
на то время был. Ну, короче, все вот эти нарутовские темы мои он залил. Он так как-то сам собрал альбом, мы сделали обложку, типа, и залили через Stem. Это такой дистрибьютор в Лос-Анджелесе. Я не слышал про такое. Большая компания. Он Больше- там даже работать поехал потом туда. Больше Яндекс.Музыки. Не знаю. Такой вопрос. Но я думаю, не больше Белива, наверное, Ага. если сравнивать с этим. Он такой, как Блин, Fresh, Белив как достаточно Fresh Tunes, как большой. Fresh Tunes, наш Fresh Tunes, только америкосовский. Понял. Типа из ла. У них там, конечно, артисты покрупнее, но практически все то же самое. Такой же личный кабинет, все то же самое. Комиссия, наверное, большая, да? Нет? Нет? Вообще копейки. Кайф. И в итоге ты залился. Вообще, как у тебя рост популярности произошел? Это в какой-то один момент или ты набирал годами аудиторию? И в Годами итоге- аудитории. У меня такого, я бы не сказал, что были какие-то взрывов. Типа не было особых- момента, когда особых- ТикТок там поднял как-то. Да не сказал бы, что он прям поднял. Просто больше известности, типа, стало, что в лицо стали узнавать. То, что видно, там, фоткаться где-то могли подходить, типа, там, типа, в этажи приедешь в бар посидеть, блядь, и все, и начинается. Там же, знаете, сколько ходит Да. ребят разодетых, всякие анимешные штуки, они, Я там с сфоткаться. корешем как-то сидел, он, короче, в такой не суперизвестной группе играет, даже его там, типа, узнали. Ну да, там просто, он такое общественное место, там такое много, большая проходимость. И там еще, хипстеры всякие обитают, которые Да-да-да. шарят за вот этот весь underground. Как это называется? Не хипстеры, это не хипстеры, как... Бля, скажи мне, я тебе скажу. Рейд... Не скажешь. Бля, Позеры. вот близко. Модники. Офники. Нет. Блядь, ты чего? Бля, да как оно так могло выпасть из головы? Ну, скажи. Вспомни. Подрежем. Бля, я не могу вспомнить, как он называется. На что похоже это слово? Ну вот волосы красят, вот это как... Краска. Эма. Да нет, блин, как их называют? Нефоры. Нефора. Точно. Да, нефоры. А ты как, начал, типа, Хуя. лицо? Долго шло. Мы это не будем вырезать. Просто вот с нами был Пленка, который не палит лицо, типа, его узнают только там на концертах. А ты сразу начал, типа, вот, это я пишу эту Я музыку. думаю, блин, не знаю, я не считаю, что нужно, типа, закрывать. Не, конечно, это крутой антураж делает, типа, и вообще можно где-нибудь там, знаешь, какой-нибудь под пик карьеры, как снять, как этот Маршмеллоу, блядь, ее нахуй, и все такие, вау, это он, вот он, типа. Но я считаю, что фиг знает. А тебя Мне- часто узнают? Да не сказал бы. Я вот в Минске, когда выступал, было вообще идеально. Я мог стоять в толпе, также с ними дэнсить, типа прятал бейджик вот этот диджея, типа вот сюда вот так вот, убирал ленту, закрывал и стоял вместе с ними, типа кайфовал. Не, я имею в И- виду не на гигах, а типа вот так в жизни. Ну вот в бар, ты говоришь, пришел там. Да не сказал бы, что супер часто. Ну поэтому, наверное, тебя это не заебывает, а приятно, типа, когда это не Да. часто. Просто Просто я если- помню, мы со Стефаном ходили как-то в столовую, когда мы с ним работали. Его узнал, нахуй, первый класс школы, типа целый первый класс из ТикТока, блядь. И они по очереди все с ним фоткались. А у меня, кстати, такое тоже было. Мы были в пироговом дворике с девушкой. И что-то заказали себе, кстати, в пироговом дворике. Самый охуенный пирог – это ветчина-сыр. Запомним. Ладно, Пушка. Бля, надо Гонка попробовать, вообще реально. офигенный. И вот мы Поверь сидим, нас. едим, и официант такой приносит, так вот на меня смотрит, типа такой ставит, уходит. Я типа сижу, думаю, странно что-то. Потом мы уже доедаем, все, он подходит, мы расплачиваемся. И он такой, стоит такой, а вы Якунов, да? Я говорю, да. Говорит, можно сфоткаться тоже с вами? Я говорю, блядь. У меня вся в голове такой, чего, блядь? Я что, блядь, знаменит? Да. Охуеть, говорю. Давай, конечно, свет выставляй. А можно я с тобой сфоткаюсь? Да. Можно я зови директора и с ним сфоткаюсь. Нет, супер таких вот. Не сказал бы, что прям заебывают.
Прикольно, приятно, да, не спорю. Но если бы это было бы в таких крутых, больших масштабах, я думаю, мне бы это не нравилось. Ну да. Как и всем если- остальным. Это вообще не круто. Тебе А тебя заебывают, когда тебе узнают? никуда не выйти, ничего не сделаем. Мне... Ну вот в момент там 19-го года, когда я активно вел канал на ютубе, ТикТок, там выстрелил, там вообще, ну, было такое, что, допустим, там на Невском иду где-то, ко мне подходит, фоткается девчонка, пока она там фоткается, кто-то Еще еще 400, проходит, да? узнает, и, ну, скапливается народ, и я вижу, что, ну, люди подходят, которые даже не знают, видят, что, типа, с кем-то фоткаются, надо тоже сфоткаться, типа, потом продам. фоткаются и такие, типа, а кто ты? Я, блядь, ну, спасибо. Это какой-то известный рэпер, наверное. Да-да-да. Ну ты же в целом И известный. там человек 10 стоит, и я думаю, ну, приплыли. Как бы. Не, вот так у человек здесь у меня не было никогда, не. Она просто... Какой-то гэнгбэнг популярный. Да. Просто, типа, музыка у меня такая, что я бы не сказал, она не для дискотек, не для каких, не для рейвов. Она такая больше дом сидеть, чилить. А я бы в стратегии играл под это. Вообще World of прикольно. Warcraft, Lineage, блядь. Нет, Любовь, нет, Орда 2. Блядь. Ты знаешь такую? Блядь, я по названию уже представляю диск, старый диск этой компании. Бука Да, издавал. да, с таким Это реально Бука треугольником. издавал. Орда 2 охуенная стратегия. Есть Поиграть. такая штука, типа Бля, StarCraft охуенная какого-нибудь, стратегия. да? Нет, это типа Орды 2. Чувак. Типа там орда, типа эти Нет, там ты, орки. короче, играешь за русского князя. Ты играешь за русского князя и ходишь, короче, ну, захватываешь новые территории. Там на тебя нападают там какие-то... Ну погоди, она как стратегия, это типа где ты строишь, да? Да. И Как там Fallout. именно прикольно свой город отстраивать и как бы защищаться от нападок там других. Там на тебя постоянно... Как какой-то- цивилизация? Ну, или Stronghold какой-нибудь. Ну да, StarCraft. похоже. StarCraft. Вот, блин, StarCraft мне больше нравится, чем Варик. Но я... Мне тоже. Я помню, у нас на информатике раньше все рубались. Кто-то в КС, а кто-то в него. А ты вообще гамаешь что-нибудь? Да, сейчас... Ну, на регулярной основе. А в Орех. Apex? В Apex, да. Только в него, наверное. Иногда могу играть в доту, О, но это происходит только с вискарьком, вечерком. под пивасик чисто. Я сразу... Для тебя дота эстетский вечер. Да, такой. я когда захожу к чувакам, я сразу говорю, пацаны, готовьтесь. Я вискарной, сейчас мы будем играть. Там половина ливает или что-то орет. Типа, ну, стандартно. Но играю я более-менее. Я всегда играю на саппортах, никогда не играю на тех, кто там что-то тащит или что-то еще такое. Мне больше нравится помочь. Ну, саппорты и много киллов оформляют иногда. Ну, иногда можно, да. Ебать, Да. что за язык, нахуй? Может, я русский. А в Апексе это разгрузка. Ты посидел, пописал музло, там, не знаю, сходил, поел, поконял на велике или прогулялся, пришел, и просто буквально там, не знаю, 20-30 минут побегал, попрыгал, и такой, тебя уже убивают? И ты такой, типа, блядь, надоело. Выключаешь, все, уходишь. Такой, быстро выпустить что-то Да, такое. ну, Например, катки катать это вообще в целом эмоциональная разрядка жесткая. Я играю иногда в игру Fall Guys, короче. О, Fall Guys прикольно. Смотрел И я стримы. прям обожаю, нахуй. Я там не могу никогда дойти до второго этапа, но мне все равно прикольно, пиздец. контру, например, я вообще ненавижу ее, блядь. Да, Я не понимаю, ни как разу в неё Там играть. играл. убивают постоянно. Я вот. Отстой. Как, блядь, в нее играть? Да Если там ты- какие-то если мега ты- скиллы сидят. Да, или если ты щитами, вышел, или и тебя чё, уже убили, типа, Ну, что либо я делать? супер не умею играть, что... Не, я играл в Point Blank. Как? Point Blank. А. Вот. Там как бы прикольно Это постоянно. for game. Да, да. Где линейка? Я играл в линейку, пацаны. Линейка — это пиздец. Ну, ты же сейчас жесткий олд стал. Денег там, нахуй, было впущено. Ну, это MMORPG. Да. Я Бля, просто- там такая жизнь была, вы просто не представляете. Жизнь. Я представляю, я смотрел Болджать. Я ночами мог на Антарасе сидеть, просто, блядь, не выходя в туалет. Чувак, я тебя понимаю, я играл в 7 классе в Поднебесье. Вот была такая игра. Это, ну, вот тоже примерно то же самое. Там царство, ты там прокачиваешь персонажа. Я помню, ну, типа, родители мне запрещали, типа, допоздна играть. Типа, такие, типа, нет, все, ноутбук, спать, завтра школа. И я, ну, ложился спать. Родители засыпали. Я вставал, брал ноут, шел в другую комнату, в своей комнате, типа, подкладывал подушки, чтобы они, если заходят, типа, смотрят. И сидел в другой комнате за диваном и играл. И я помню один момент, я сижу, тут слышу, ну, типа, отец встает там в туалет, заходит в эту комнату, включает свет, что-то садится, включает телек,
Типа сидит полчаса, смотрит телек, я сижу за диваном такой, ебать, что за сейчас палево будет. Потом он выключает телек, типа выключает свет, ложится спать, я думаю, ё-моё, вот это самый страшный Он момент. выключает телек, выключает свет, выходит за порог и такой, а я знал, что ты Нет, Я все это время знал. Нет, знаешь, как он делает? Он выходит, так не выключает свет, а он выходит, подходит к счетчику, выключает нахуй свет просто. У него отключается ноут, и он такой, я знал, что ты здесь, блядь. Теперь мы спим, блядь. Ну правильно, надо было больше гулять, блядь, чем сидеть за компом. В смысле, заебись, ты чё? А чё нам пиздеть о музле? Нет, так мне, в смысле? А нормально, там типа подрежется потом, если что. Так и прикольно. заебись, это прикольно, чувак. Зачем говорить о музыке, бля, если и так, вот слушаешь музыку, и так все понятно, что там говорить. Ну, надо людям показать, что за человек, типа, пишет эту музыку, понимаешь? Доставай ноутбук, показывай проект. Я послушал песни, и там они все разные. Ну, я слушал на Яндекс.Музыке. Первый это какой-то олдовый ремикс. И он такой, типа, ну, просто вайбовый пост-панковый, ну, типа, в атмосфере. White Knight, который? Скорее всего. Вот на первом месте в Яндекс.Музыке. Следующее это китайский трэп какой-то. Японский. И вообще, как ты себя определяешь в плане жанра? Вообще там, никак. Да? Просто, типа, пишешь, что пишется. Я не пишу, что пишется, я ищу. Я до сих пор не могу найти. Вообще круто. Потому что, ну, прикольно, мне нравится многое. Мне, по сути своей, вообще нравится бейс-музыка больше, чем такая вот легкая. Но ее сложнее намного писать. Типа, нужно круто разбираться в стишках, вот эти все мастеринги, хуястеринги, блядь, все это очень сложно. Go fit. Давай, вообще без проблем. Вот на вашем лейбле как раз запросто можно сделать, да. Мы тебе скинем, охуешь от звука. Блять, делать бейс-музыку круто, но никто не хавает. Например, мои подписчики... Просто, блядь, если ты... я уже начал делать эту японщину, и все, если ты что-то выпускаешь неплановое, что-то другое, например, драм-н-бейс Типа уже успели какой-нибудь. клеймо повесить, да? Да, давно. Пиздец, с Наруто с этими, блядь, с аниме с этим, это все у меня, блядь, на всю жизнь теперь останется. От этого уже никуда не деться. Ну, прикольно, что как будто ты же пишешь много разного музла, есть люди, которые знают тебя по другому вообще музлу. Да. То есть я даже допускаю, но это что может единицы быть... прям совсем. Да, я допускаю, единицы. что может быть такая ситуация, что они, наоборот, за вот этот вот аниме весь вайп не ебут абсолютно. Они Да, некоторым не нравится, да. Но, и говорю, единицы. Большинству нравится именно вот аниме, Наруто, вставки из аниме, блядь. Переделай вот эту мелодию, переделай ту мелодию, мне Но скидывают. если у тебя так получилось сделать, в целом ты же способен как бы вот из этой ипостаси уйти в какую-то другую и стать популярным еще в какой-то другой и типа их менять. А я хотел долгу. все в одном делать проекте, блядь. Вот я только вот в этом году начну делать сайт-проекты. У меня был один сайт-проект Fletch Wave. Мы когда-то вот с Кером просто, он мне придумал это название, и на то время я был знаком с Пластишином. Это лондонский диджей, популярный очень. Он подписан на меня в инсте. Мы круто с ним общаемся. И он мне предложил выпустить там, блядь, епишка была. Я не помню, как она называется, с лыжниками такая, помнишь? Чуваки, которые дрил делают? Не-не-не. На то время, вот только-только, вот говорю, начиналось все вот это вот Трэшлорд, Клаймакс. Да. Но PlayStation, да, их поддерживал, но... Не, Вейпул это терроритм, его лейбл. Вот, терроритм. Я на терроритме выходил, вот, да. Кстати, можно найти Fletch Wave. Терроритм, какое охуенное название. Прикольно, да, лейбл у него хороший, да. Ну, блин, оно прям очень броское, типа такое. У него еще лого крутое. Это пиздец. У него еще лого крутое. Классное, типа. И, типа, вот он у меня выпустил, типа, 4 трека. И он как-то там вообще через себя... Он просто их отдал, он там через себя как-то залил. И там даже... Мы даже не разговаривали насчет денег, насчет чего-то там. Типа, вообще так. Просто как-то это выкинули туда, и все. Он там на SoundCloud, там в свои... Он подкасты... Не подкасты делал, а миксы. И вставлял, типа, вот музыку в мои эти... Ну, рассказывал про меня, что там с Санкт-Петербурга, там, типа, с России, типа, Андрей, вот там его трек, типа...
Ну вот и на то время, да, мне казалось, типа, блин, круто, вот с этим проектом, наверное, буду делать электронику. А потом опять меня манит, блядь, в сторону аниме, потому что там больше подписчиков идет, там идет больше народу, типа, мне там, ну, интересно. Блин, ну, самому, знаешь, круто, когда ты вот начинаешь писать музыку, ты там выкладываешь, вставляешь. Отклик пиздец Да, пошел. 2 лайка. Ты такой, бля, круто. А ты, типа, сидел там, знаешь, 4 часа. Пачивал, блядь. 4 часа не так уж и много. Но у меня быстро все делать. И типа, а отклика никакого, типа, и ты такой чувствуешь угасание, ну, не нравится тебе уже это делать. А там, блядь, анимешная фотка, трек с сэмплом флейты, немного 808-го, вуаля, блядь, сотни лайков. Круто, офигенно, Ну, блядь. ты, получается, сам себя тогда вогнал вот в эту ловушку. Да. Ну, так нужно идти, типа, по проторенным рельсам. Вообще идея сделать альбом и называть каждый трек каким-то аниме, типа, из новых, типа, хайповых. Так и делаешь? Ну все. Это логичная тема. Это так и должно работать. Они просто будут вбивать это и все. Оно будет само работать. Сейчас вот, например, Brazilian Funk, этот Байли. Я сделал. И То есть, учитывая, что ты говоришь, что ты очень постепенно продвигался, то есть, ну, возможно, есть смысл поговорить про продвижение, потому что вообще очень интересно, как ты это делаешь. Явно у тебя есть какая-то система, типа, по которой ты работаешь. Интересно узнать. Мне кажется, это не система, мне кажется, просто я находил людей, которые умеют это делать. нетворкинг. Большая заслуга Корочкиной Тани. А чем она занималась? Да всем. Просто всем. Начиная от того, как вести себя с подписчиками, как что выкладывать, как где постить, как, блядь, не до хрена постить, как куда залить, через что залить, с кем договориться, как разобраться, как концерты сделать. Все. Ну, то есть Я был человеком, который просто сидит дома и пишет музыку. И ни о чем не парится. А она все делает. Клево. Круто. Ну, она была прям менеджером. То есть... Она и сейчас менеджер. ну вот. Круто. Сейчас, конечно, с этим сложно все, но более-менее. Ты же как-то всё все делаем. равно же дошел до того, что у тебя появился менеджер. Или она изначально знакома? Да, дошел. Меня там один человек с ней познакомил. Она предложила, мы встретились, она предложила, типа, вот давай, там, я тебе там помогу. У нее уже был Давид, там, Access Project, там, еще какие-то ребята. И она предложила, что вот давай, я тебе тоже помогу, ты мне помогу. Ну, стандартная ситуация, как обычно. И потом и Саня уже Фава также подтянулся, потом и Тёмыч Нидлс тоже подтянулся. И вот так вот у нас как-то и получилось вот это трио, типа, те, кто делает вот такой вот японский стилек. И, в принципе, практически у каждого он вообще по-разному звучит. То есть у меня там больше электроники, там у Сани больше бум-бэпа такого. У Тёмыча он такой прям лоу-файный, такой чуть-чуть джазовый, то есть что-то такое, но все равно все приводится к одному, что этника. Этника у нас прям качает, это прям 100%. Ну, вы как бы монополизировали этот саунд, получается. Да, первые открыватели. Круто. Потому что я, когда открыл этнику, Arabian Trap вообще. Arabian Trap, да. В EDM, помните, был, он сейчас, наверное, есть паблик, EDM Trap Music, EDM Trap Music. И чувачок такой, блин, был у них с цепями такой, был популярный очень паблик, и они постили треки подписчиков. То есть ты им скидываешь в специальную тему, и они, короче, постили эти треки там еженедельно как-то, и выбирали лучший, и подписчики, типа, выбирали лучший. И туда я влетел с какими-то арабскими, типа, нотками, типа, делал это как-то с арабскими мотивами, ну, и тем же трэпом таким, типа, качевым, типа, басистым таким, крутым, типа, не таким легким. Хотя и японские мои треки там тоже взлетали. Ну, народу просто нравилось, и все. Вот они меня тоже круто раскачали. Много пабликов вообще поддерживало. Прям тупо из-за музыки. Дофига пабликов. Было такое, что рэперы залетали на твои биты, читали, там, тебя скидывали? Практически ни один не нравится. Ну, в плане, не нравится? Ну, в смысле, было такое? Пиздили? И читали По КД. Ну вот. А было такое, чтобы они залетали на площадке, типа, пытались отгрузить? Типа, сталкивался ли ты с такими? Да, банили. Таня. Ну, кайф. Все там, все нормально. Все быстро делалось. Где у тебя подписки есть? На каких сервисах? Яндекс.
Да, Яндекс.Музыка, ВК. Спотик я пользуюсь исключительно с этим... Артист. Да, артист такой, все. Я как-то не влился в Спотик, что-то мне не понравилось. Да и музыку я слушаю только в SoundCloud. Мне больше нравится SoundCloud. О, мы обсуждали Да, мы SoundCloud. обсуждали только что с Артемом, что SoundCloud как будто бы там... Раньше сидели челы, которые прям шерстили всю хуйню. Потом как бы SoundCloud начал продвигать, а сейчас как будто это просто аудиосклад, короче. Не Да, продвижение, да, ничего. Ты да, просто да. трек заливаешь, он у тебя может висеть годами, типа, Да. непрослушанный. А потом бац, и миллионы появились на нем. Такое редко бывает. И X Было, поднялся было. же, так? Да, Lil Uzi Vert тоже Да. так же. Просто заливали. Я, кстати, Ну, не тогда знал, был как бум, X поднялся. ой, Он просто заливал на SoundCloud. Он просто больше ничего не делал, только заливал на SoundCloud. И Офигеть. его лейблы уже увидели. Так там люди стали слушать, и там у него прослушки, типа, ну, пиздец, там циферки такие появлялись внизу у дорожки, что глаза вот такие по 5 рублей нафиг становятся. Может быть, слушали даже многие из-за того, что, цифры, типа, послушай. Да, послушай, да. Типа что-то хайповое. Ну да. Ну, не знаю, просто не всегда верится в эту историю, что просто выкладывал, потому что тот же Lil Nas X, который типа тоже просто выложил, но на самом деле он прям делал мемы, закидывал в... Не Двача этот... Форчан. Форчан в Твиттере активничал, и прям много постов, типа он понимал, что, тут можно какой-то мем придумать, пощу. Это начало вируситься, он вкидывал специально в эти треды с кантри-музыкой. Ну, то есть, хотя сам, типа кантри, и все такие, что за фигня? Начали форсить, и вот так он как бы сделал свое нативное продвижение, и стала песней просто года. Я также мемы делаю со своим неймом. Кто-то меня называет Икона, а кто-то Инкоха. Блять, это легендарно. Любой мем делаешь с этим, 2000 лайков. Например, мем какой? Фотка из скрина Берсеркера, где такая там вдали замок на горе вот этот, а он внизу лежит. И типа внизу лежит икона, а там Инкоха. Блять. Ну, типа, так что-то в этом роде. Нормально. И чуваки даже сами мне скидывают, я пощу, типа, эти мемы. Ну, типа, нормальная штука. Она работает прям, она собирает. Ну, кстати, даже в какой-то момент появились чуваки, мемологи, они специально, в смысле, они пишут тебе, Это мамолог? придумывают, ну, типа, да. У меня кореш буквально писал диплом по мемам и влиянию... Он филолог. Диплом по мемам и влиянию их, типа, на современную, ну, типа, русский язык. Ну, а потом вы у меня спрашиваете, зачем высшее образование? Тебе-то уже зачем? Ну, да. Ты сдалась. И вот мне, например, челы писали, типа, давай я буду тебе посты делать с мемами, вот, ты мне будешь там, либо я буду там 50% от рекламы или что-то такое, и я челам платил, они делали там десятки мемов просто, и это, посты собирали. Я такой, класс, контент в паблик. Не, я просто, если вижу какой мем и вижу, что его можно совместить, просто пищу, и все. Ну, да. Так тоже. Буквы поминал, и все. Особенно Да, блин, народное сейчас творчество. эра копирования, все у всех пиздят, уже всем похуй. Поэтому что из себя корчить, типа, Конечно. Просто Что-то берешь придумывать, если уже все придумано, блядь. ну да. Не, можно что-нибудь, конечно, придумать, но Ну, если навряд ли прям это идея зайдет, придет. блядь, да. Можно, конечно, что-то придумать, но нахуй надо. Ну, так работает, например, рынок этого арбитража. Когда, челам нужно перегнать трафик, и челы просто смотрят связки. То есть я видел интервью с чувачком, арбитражником крутым, и он такой, я вот поднимал Серега Наливенко? ВК-паблики. Как? Серега Наледенка. Блин, я не помню, он такой, такой мужик, и он прям рассказывает, он сделал паблик «Я же мать», который, был популярный. И он увидел такой паблик, там, 5-10 тысяч подписчиков, и там безумная конверсия. То есть, при том количестве подписчиков, там активность невероятная. И он там какие-то курсы продавал, и он скинул в чат курсы, ребята, вот, берите кейс, просто пиздите. Никто не взял, и он такой, ладно, тогда я зайду. И он берет, копирует, просто все все так же делает. Он собирает кучу подписчиков, дальше вкладывает в него 600 тысяч, в раскрутку этого паблика. Он набирает там несколько миллионов подписчиков, и потом просто продает там за 1,5 или 2 миллиона этот паблик. И то есть он такой, Гениально. есть, вот, все, это работает, делаю так же. А это разве арбитраж? Да. Да? Частный случай. Я думал, это про другое, там в какой-то проге сидишь, перегоняешь трафик, типа... Ну, там есть разные способы.
там суть арбитража, ты просто находишь трафик и его монетизируешь. Кто-то вообще рекламки вот эти все делает для сайтов и всего остального. Также. Кто-то нагоняет креативами, Вот, типа да, на креативы. покупку это на Вибраторы. всяких Wildberries там, и прочих маркетплейсах. Блин, не знал. Прикольно. Это большие деньги. Там, ну, самое крутое, конечно, но достаточно черное, это перегонять в гэмблу. Типа это казино и прочее. То есть ревка, по ревке ты получаешь там какой-то процент, куда ты его закидываешь, делаешь креативы, люди переходят, делают эти депы, и все. И вот там чел, с которым я работаю, он когда-то давно, несколько лет назад просто типа, увлекался, поставил, и у него там сейчас 500 тысяч долларов типа капает. Просто до сих пор. Я, кстати, могу поверить, что когда-либо у Кортхилла будет фит со Скриллексом. Я прям могу в это поверить. ну да. Мне кажется, это возможно. С Скриллексом, да. А вот с Берилом, блядь, Код 9, чувак с Гипердаба, главный нахуй в лейбле, пишет, пишет английскую электронику, я уверен, он кидал Берилу предложений, блядь, 100 Миллиард, плюс да? точно, да, но Берил такой, ничего. Я свой выпустил. Я считаю, вот он это вершина электроники. Типа, если ты с ним коллабнишь, это пиздец. Ты прям будешь... И похуй даже, что это, может, не соберет каких-то суперских миллиардов. Ну, блядь, нихуя себе. Просто, да, выполнил, блядь. Знаете, что для меня ачивка Бля, была вот бы? Фортету охуенно. Фортеты со Скриллексом коллаб. Для меня С ачивка Берилом была бы коллаб. пиздец фит с Crystal Castles, блядь. О. Это самая невозможная хуйня ever, типа. Это такие... Ну, кстати, парни, Да, девчонки, не, да? окей, фит с Итаном Кэтом. На Элис Глэс мне вообще поебать. Любая орущая баба ее заменит. Сейчас срач начнется, Блин, сисишный. а у меня... Ну реально, там поменялась девчонка, вообще нихуя не поменялась. Такие же... Как клип был у чуваков, тоже вот наподобие Crystal Castles, но у них такой еще был клип, где они гонялись за торнадо по Техасу и снимали клип, помнишь? Блядь, мы с тобой смотрели. Краймс. Может быть. Не-не-не, там два парня. Краймс. Два парня. Да, два парня, и у них такая музыка прям похожая на них, без слов, они там ничего не поют. Она прям витюшная такая, лютая. нахуй. У них лютый клип был. Просто, прикинь, чуваки взяли машину в аренду и поехали гоняться за торнадо. Заебись. Ебанись нахуй. Это круто. Они снимались на фоне на вот эти камеры, Сонька, как у тебя, то есть на старые. Там просто позади в поле, блядь, огромная хуйня крутится. Мощно. Ну, опасно, конечно. Я, кстати, хочу тоже вот эту ачивку, я хочу увидеть. Торнадо вживую. Да. Это было бы круто, блядь. У меня такая, бля, как я обожаю эти все фильмы. Да, блядь. еще было бы заебись, если бы он на тебя не пошел, потом вообще было бы Не, ну охуенно. да. А шаровую молнию? Хочешь Шаровую увидеть? молнию я видел. Видел? Ты видел шаровую молнию? Да. Это же миф. Это не миф, почему она существует? Я не видел. Бля, сейчас начнем про Йети. Вы видели Йети? Бля, мы пьяные в лесу в луге всегда нахуй убегаем от них. Так. От Йети? Не, ну мы прикалываемся так, типа, пойдем искать, типа, ходим пьяные, как дураки, с фонариками. Ну там, знаешь, И находите шаровую молнию, кажется. А Ба- на самом деле Да, такое, да, что тебе светит фонариком издалека. Я зачастую всегда часто проверяю. Я ввожу свой нейм в поисковую строку ВК и смотрю посты, какие выходят. И вот этот White Knight, это пиздец сейчас. Каждый пост только с этим треком. Просто. И их там, блядь, миллионы нахуй. Типа эти клипы, блядь, под него записаны, там по 9 миллионов в ВК собирают. Кайф. И типа в этом, ну вот, и они, короче, связались с Салтыковым. Но они не ушли тот факт, что голос стоит не Салтыкова, а Черниговской хаты. А, Они стали писать Черниговской хате. Тот какой-то там очень сложный человек, он что-то не соглашался. Ну, как-то он там, короче, как-то они его там подмастили ему там. Он вроде согласился, мы залили. Там контракт, что-то я не помню, на 3 года. Или что-то такое, что когда отобьется, вы начнете получать там Черниговская хата там столько-то процентов, я там столько-то процентов, там лейбл столько-то процентов. И вот, и... Ну, сейчас уже... Ну, вот скоро-скоро я, наверное, уже в этом квартале я буду получать за него. А когда залил? Давно. 2 года назад.
Но он долго отбивался из-за того, что из-за вот этих притираний Хаты, и Салтыков, как я понял, вообще очень быстро согласился. Ну, когда тебе, да, деньги в лицо дают. О, прям... вы прям меня вспомнили. Ну, помните этот момент? Слава Мэрлоу стал петь тоже какие-то вот ее вроде тоже. Да, мы помним. Да, Помним. все это началось со старых. Так, блядь, сейчас зайдите на любой Муз-ТВ, включите вот этот клиповский, да, и вся EDM-электроника, блядь, сделана из старого EDM. Ну да. Да вообще есть какой-то... Нового вот очень циркулирующий мало, вайб. типа. EDM-музыки новой может быть и много, но я, например, какой-то культовой сейчас вообще не слышал, что если что-то новое. Все просто переделанное старое. А нет ощущения, что как будто в EDM после Скриллекса и не было особо громких имен? Нет, ты которые путаешь... что-то перевернули. Скриллекс, он больше такой дабстеповский. Я слушал, когда EDM, я слушал Dutch House. Это Афроджек. Еще всякие чаки. Такая... Dutch House это такая, блядь, где просто бочка басистая и пищалка сверху лидом. И чуть-чуть каких-нибудь акапел. блядь. Валентин Хан? Да. Да? Да, Оно? он, да. Фредогей. Фредогейм? Вот именно. Да, он очень актуальный. Ну, Dutch House, он популярный в Гаражная Нидерландах. история. Бля, на Mad Descent был, короче, какой-то чел, араб, он пишет какую-то музыку, ну, такую странную очень, там 6 минут трек, и постоянно соляки, типа, такие супер быстрые. Типа, Перкуссия? на Mad Descent, я не помню, как назывался. Я Омар, говорю, по-моему. перкуссия такая? Нет, мелодия постоянно, А, типа, мелодия вот такая арабская, типа, очень быстрая. А, Очень, ну, не помню, как это назывался, но у него очень угарный клип, он просто там у себя где-то, ну, в родных местах тусит там с людьми, там, знаешь, у них, ну, куча людей. ну, я понял. Ну, как у арабов обычно в плане, там, тусовка большая. Свадьба. Не, ну что, они же реально там с семьями же тусят. Так ты тоже скажи, что мы в Дубае сейчас снимаем. А где ты вообще был из мира? Практически нигде. А почему? Моя заграничная поездка была вот Беларусь. Я ненавижу летать на самолетах. Я очень боюсь. Угу. А какой-нибудь там автомобильный тур по Европе? Ну, это да. Блин, Всё Питер на реально локации классный. одно. Летом. Зимой пиздец говно ебаный. А летом... Зимой я уезжаю в Хант. И... А там же еще холоднее. Так это зато там зима. А. Там зима, прям зима. А там здесь какая-то сугробы. влажная херь, которая Здесь, просто да. бесит. Не, ну может быть чуть-чуть мороза, но такое, типа. Не, А вот там это- всегда. Вот эта зима вообще же пиздец была. Вообще просто уебанская какая-то. Снега было хуево туча. Очень много. Ну, нет, в смысле, там было солнечных дней, типа, 2,5 часа за полгода, блядь, ну, реально. Вот Очень много. солнца не хватает. Зато вот это, сейчас, блядь. как, ну, это лето такое солнечное Это, кстати, вообще. даже на музон влияет очень сильно, Конечно. я точно могу сказать. Потому что когда зимой ты просыпаешься и видишь серость, Да. просто нихуя не хочется делать. Ты какими-то своими делами занимаешься, но точно не музыкой, блядь. Но когда ты просыпаешься и утром есть солнышко, Да. ты такой шторки раскрыл, солнышко на компьютерный стол так падает, ты садишься, всю пыль сразу видно, нахуй. Ты такой, класс, солнце. И у тебя уже какая-то вот есть прилив этого, как этот витамин D, да? Да. И ты такой, типа, блядь, круто, офигенно, типа. Я бы говорю, если бы жил бы и не в Питере, то жил бы где-нибудь у моря у нас. Вообще бы чилил бы, кайфовал бы там, где было бы всегда прям тепло, где прям, чтоб пахло, прям, знаешь, когда вот бриз вот этот пахнет, этой водорослины вот этой киши, вот. Ну, круто, блин, ты так просыпаешься сразу всегда и так, бля, и круто себя чувствуешь, офигенно. Ну, и здоровье там, наверное, у людей получше, чем здесь. Ну да, ну на самом деле солнце постоянно вредно для кожи, типа там рак кожи можно и прочее. Но вот я из Мурманска, и я, переехав в Питер, мне тут нравится по погоде, потому что Мурманск это как Питер, только меньше солнечных дней, холоднее и мрачнее. То Мне есть там- родной отец с Мончегорска. Ну вот, я там родился, и Я представляю, что это. это жесть, это ты в школу вот утром встаешь, темнота просто, ты в темени идешь в школу, на там 5-6 уроке это уже светло, потом Должно ты было задерживаешься еще на там какой-то дополнительный Там же занятие. есть эти. Полярные ночи, Да. да. И ты вот задержишься на занятие какое-то, и в 3-4 вечера уже идешь домой опять в ночи. И то есть, ну, просто дня не Зато видел. там есть и полярный день. Да, у Ну меня да. есть история крутая. Меня батя на санях вез.
Да, помните, сани такие старые с решеточками, и сзади такая штучка прикреплялась, чтобы держать. Мгм. А я был в шубе, закутанный, и начался вихрь, стали эти сирены звучать, пурга пошла сильная. И он меня вез в какой-то момент, потом что-то везет, сани легкие. Такой поворачивается, меня там нет. И там где-то за метров за 500 женщина: молодой человек. Я чуть-чуть полежал, отдохнул. Ты тогда не заметил, ты просто Да выпал? не совсем маленький был, не помню, я даже не помню, просто со слов. И что батя рассказал, говорит, чуть-чуть, говорит, тебя там оставил. Но там пурга — это жесть, она очень сильная. Мгм. Ну и там прям реально холодно. Я вот после Питера приезжаю туда. Потому что там влажность м, и мороз. Это пиздец. В Это Хантах ужас. сухо и мороз. Там можно жить. А там, где влажность и мороз, это жесть. Да, у нас там сразу выход на порт. И прям... Там, представляешь, какой ветер, тебе просто у тебя до боли. Мгм. Мороз до боли, прям тебе больно. Да, есть такое. И даже без ветра Мне здесь просто. от мороза больно, блядь. Ну там было бы вдвойне. Да, блядь, еще тут влажность это постоянно, короче, раздражает. Особенно вот выходит солнце, там 28 уже, и просто из-за того, что испарения вот эти вечные, ты ходишь просто весь потный. Я говорю, вот я в Минске выступал, а пол на танцполе был мокрый. Угу. Прям со слоем воды конкретной. Пиздец. От того, что просто, жесть. Там, в зале, естественно, ты же в большом никак не поставишь столько кондеров лютых. Там не такая уж супер площадка, чтобы прям... Не, вообще можно поставить. Не, дорого. можно, да. Они ставили эти Или супервытяжки. вентиляторы, все двери, естественно, нараспашку. Это не помогало. Была парилка лютейшая. От того, что люди там, танцуют, и там жесть. Еще передо мной парень выступал с фонком. То есть там был вообще разъеб. И я стою, с меня вот так вот все течет. Я говорю, давайте поставим вентилятор не за спину, а прям на стол, чтобы прям в меня светило. Мы поставили первый вентилятор, он сгорел. Принесли второй более-менее дослужил. Жестко. Ну да, многие клубы вообще не думают об этом. Нет, все, поэтому-то бы по всему, по всей этой фигне все ок, все круто. Я говорю о том, что какая энергетика была, что столько слилось, блядь. То можно было просто взять футболку, вот так вот выжать, и из тебя капает. Это, наоборот, вообще круто. Я считаю, что если ты не выходишь в мокрой футболке после своего сета, то что ты там делал-то? Не потел. Мне круто нравилось на Гейспиде на концерте. Кого? У него тоже крутая энергетика. У кого? Давида. JSPD. Да. Да, прикольно. Я тогда просто как увидел, как столько людей могут друг других людей лететь. Я так вот Стены стоял, смерти думал, там. Да. думаю, вот это круто. Интересно, как на концертах у Макса Коржа. Ну там вообще... Ой, пиздец. там флеты. Я работал еще в ДНС. Не получал бабки с музыки. Был концерт Макса Коржа в Ледовом. У меня ДНС был прям с Ледовым. И я вот когда выходил курить, очередь, толпа с метро, она не кончалась. Она вот просто идет и идет. Там просто перегородили весь Большевиков, закрыли этими КАМАЗами, которые типа уборочная техника. Перекрыли все. И люди шли, а машины стояли. И они шли. Нифига, он так давно уже хайпит, что ли? Конечно, самые большие концерты на тот момент. Ну, Ледовый сколько там? Кстати, 30 тысяч? А, нет, 20 тысяч, наверное. А может, 10 тысяч. да не, нет. да побольше, наверное. Не Тут знаю. мне от 8 до 15, вот так. Ну, прям много. Ну, кстати, ты про ДНС сказал, можешь рассказать, вот до музыки ты вообще кем работал, подрабатывал? Вот, в технике. Я не работал как от самой фирмы ДНС. Я работал от фирм партнеров, типа мог работать на фирму Philips, мог работать на фирму там какой-нибудь Борг. А чем конкретно занимался? Продавал эти? Да, продаешь просто. А. Прикольно. LG там и все такое. То есть фирма тебя находит, говорит, учит, обучает тебя, и ты уже выходишь в зал, там, не как там в оранжевой рубашке, в красной, а просто в белой рубашке, в брюках, там, в туфлях,
И стоишь, впариваешь людям, блядь, холодильники, стиральные машинки, там всякое такое. Мгм. Звучит пиздато. Борг, Ну, немецкое качество. немецкое? Типа немецкое качество, но типа... Они русские. Да, я знаю, что они русские, но они типа всегда позиционировали себя Красиво как типа... раскрученный бренд. Вот у Да, него как откуда кажется. навыки продвижения-то. Он продажник, вот, да. тот еще. Ну да, продавала хорошо. Причем ты зарабатываешь зачастую не только на продаже техники, а на продаже дополнительных услуг. Мгм. Только Бля, на это же этом. реально, наверное, помогает раскручивать Ну, вообще это все, что ты делаешь. позволяет по-другому взглянуть на это По-другому, да, Ну, ты посмотреть хотя бы лучше. там с аудиторией коннект можешь находить easy. В отличие. Ну, ты знаешь, что многие музыканты, вот, которые пишут именно музон вот электронный, им сложно как бы коммуницировать вообще в целом. Я всем отвечаю. Вообще Я бы всем. вообще никому не отвечал. Сейчас я практически никому не отвечаю. Мне надоело уже это. Нихуя ты переобулся. Раньше я... Нет, в ЛС паблика я всем отвечаю. Даже если когда рассылка идет, и мне в ответ начинают отвечать, я всем начинаю отвечать. Чтобы, типа, был какой-то коннект, и я актив самого паблика тоже поднимался. А в комментариях я уже перестал, потому что, блядь, это уже надоело. Так много, наверное. Да не то, что там так много, они глупые вопросы задают одни и те же. Типа, они... Когда новый трек? Типа, нет, они смотрят историю, типа, и пишут мне в ЛС паблика, не переходя, нажимая на историю на пост, пишут, а что там за аниме на картинке? Сука. Я говорю, блядь, перейди вот туда, нажми кнопочку, там в комментариях уже все написали. Он, ой, спасибо большое. Ты реально на это бы ответил, я бы вообще не стал. Я отвечаю. Приходится. У нас сейчас 160 подписчиков, мы никому не отвечаем. Вот это позиционирование. Нормальная тема. Мы изначально зазнались до того, как вообще что-то сделали. Не, просто Мне раньше кажется, я... так становятся звездами. Раньше я тоже не отвечал, по самому, практически в самом начале. Но Таня сказала, что нужно коммуницировать. Без этого очень сложно. Что нужно, типа, проявлять, нужно больше свое ебало, типа, светить. Да, это правильно. Все это... Чтобы тебя узнавали, там, как свой бренд, типа, вперед выталкивать. Нормально, тебе повезло с менеджером вообще. Согласен, Да. тут я не спорю, да. Вот я просто заметил, я сам занимаюсь там продвижением артистов, и вот есть чуваки хайперпоперы, и у них, тоже аниме-эстетика, и зачастую они прям прячутся за аниме-картинками, там аниме везде в пабликах. Это хуже, раскручивается, продается, на концерты не приходят, потому что не понимают, что за чел. Причем там прослушивание в разы больше тех артистов, на которых ходят, Да. но при этом, всем пофиг. Это странная вещь, я до сих пор не понимаю, как, блядь, так фонг, блядь, продвинул, нахуй, все. Представляешь, я 10 лет хуярю, а кто-то за день, нахуй. Концерты, как правило, происходят у тех артистов, которые очень долгое время на плаву. Оксимирон Баст. Баст переебет любого коржа, потому что у него очень много Баста переебет любого коржа. У хайперпоперов почему не ходят на концерт? Потому что всем по 14 лет, блядь. Ну да, кстати. Их не пускают. Недавно была такая же история с Лос-Центре. Его история подросла на 4 года, все, пиздец, сейчас любой концерт разъем. Кстати, я ему делал дебютный концерт сольный. Тоже пришел до хуя, но перед этим как бы было 4 года промо. То есть там пришли 17-летние пиздюки, я уверен, вот через лет 10, пиздец, там можно реально уже на адреналин замахиваться. Потому что растут люди, и со временем вот как бы получается такая история, что все перестают следить за новой музыкой, и начинают гоняться за именно старой, которая принесла больше эмоций в их жизнь. И вот через 10 лет у Лос-Центре соберет адреналин. Даже не выпуская музыку, нахуй, не делая ни одного поста, это так сработает. Блин, а ты так веришь, Со что... всей музыкой такая хуйня всегда. Ты веришь, что так долго будет жить? Ну, просто вот эта вся тема, она как будто бы есть здесь и сейчас, но на перспективу меня всегда пугает, что, типа, вот если раскрутить музыкальный проект, что, как бы, он же сдуется, наверное, потом. Да, он сдуется, если ты не залетел туда пионером. Вот Лос-Анджелес запомнится всем. Ну да. Он популяризировал вот эту всю историю в России, и про него точно не забудут. У него точно будет адреналин через... Да, значит, про меня тоже не забудут? Да, значит, про тебя тоже не забудут. Конечно. Ну, это заебись. Вы вовремя залетели, ребята. Ну, Диверса тоже, наверное, не забудут. Диверса как первого. Диверсты. Диверс не забудут. Фанкера Вот такого. Лён вообще не забудет. Вот, блядь, у него ебанутый стиль, вот прям русский вайб. Русский, сука, вайб. И никто не копирует, блядь. Блин, можешь ты завершить?
Ну что, ребята, мы поговорили... Блядь, нет, да, мы поговорили, провели время, выпили пиво. Ну что, ребята, до новых встреч. Сделайте как Хазбик вот так. Бля, вы хотя бы про план на будущее спросите. Что вообще чувак сейчас планирует? Че, чувак, какие планы на будущее? Я буду вот коллабить Группа Фанк? с вот этим вот Фонкером. Ага. Буду коллабить с Рудом. Кстати, он тоже один из этих, кто начал японскую музыку писать. Руд. Вы тоже знаете его трек, я вам покажу. Он очень знаменитый. С ним, ну, с ребятами также, как и всегда, буду коллабить. С Флавой, с Аником, с Нидлсом буду коллабить. Потом буду, скорее всего, искать еще кого-то, с кем коллабить. Потому что я, как понял, чтобы продвинуть еще дальше, нужно больше коллабов. Потому что зацикливаться на одном... Не, может быть, что-нибудь еще и стрельнет. Я уверен, что стрельнет. Угу. Но чужая аудитория всегда вкусней. Ну да. А ты не боишься, что, ну, как-то тебя не будут запоминать? То есть, условно, у тебя одни коллабы и... Не, ну они как же будто... будут не постоянно, конечно. Я к тому веду... я говорю про выгодные коллабы. Я понял. С точки зрения того, чтобы привести людей на карточку и в Яндекс, и в Спотик. Угу. Только вот в таком русле. Но, естественно, я бы хотел с олдами электроники лондонской по-любому коллабить. Это прям гельштальт, который нужно закрывать. Это ж круто будет. Представляешь? Вейв с Японией, с этникой. И еще, например, вот с такими какими-то именами Трэшлорд, блядь, Клаймакс, Сорсари, блядь. Это вообще будет. Прикинь, всех троих сразу. Ну, все возможно. И все идет к тому. Вот. На Ну, этом... блин, было бы круто, мне кажется, если бы так было. Так и будет. На этой позитивной ноте мы заканчиваем наш подкаст. Аркадия – это великий человек, музыкант. Энкоха. Энкоха, да. Как сегодня сложно закончить, типа, кринж один вперед. Тот самый Икона, Никита Фанкс и Стефан Пай. Все. Всем пока. Блять, открываем окно.